Здравствуйте. На телеканале «Новый век» программа «Вызов 112», в студии Эльвира Фазлиева. И сегодня мы расскажем, как вернувшаяся с дачи семья обнаружила у себя в квартире незваного гостя. В водосточной трубе залез, разбил стекло. И что мужчина забыл в чужом жилье. Остался без денег и украшений. Малолетки вот здесь просто начали кричать там, прохожим. Как мужчину ограбили в подземном переходе. А также едва не задохнулся в машине отца. Он очень сильно плакал. То есть не просто сейчас только начал плакать, а уже сильно, очень сильно даже задыхался от своего плача. Мужчина оставил полуторагодовалого ребенка в автомобиле и ушел по своим делам. Это и не только. Прямо сейчас. Разбив окна, проник в квартиру на втором этаже, потом спокойно открыл входную дверь и стал уходить. Но в подъезде встретился с хозяевами. Все произошло в одном из домов на улице Гашика. Мужчину задержал сам владелец квартиры и вызвал на место полицейских. Какие оправдания привел задержанный сотрудникам правопорядка и зачем он полез в чужое жилье, знает Рамиль Шайдуллин. Мы поднимались, он выходил с подъезда. В подъезде вот перетекнулись. Хозяин квартиры рассказал, что на 2 дня уезжал с супругой и 9-месячным ребенком на дачу. Когда возвращались, заметил в подъезде окровавленного и сильно нетрезвого мужчину. Сначала не придал этому значения, но увидев открытую входную дверь, разбитые окна и на стенах следы крови, понял, что незнакомец выходил именно от них. Он тут же бросился за ним и поймал его в соседних дворах. После этого вызвал на место полицейских. Тут 3 метра высота, я не знаю, залез. Сам же задержанный попытался объяснить, как смог выполнить такой трюк и забраться на 2-й этаж. В водосточной трубе залез, разбил стекло. Ранее судимый? Не один раз. Мужчина уверял, что ничего из квартиры не воровал и подтолкнул на это, по его словам, ревность. Девчонку свою искал. У нее там живет. Я его на стекло хотел вынести. Я в дверь стучал, они не открывают. Я думал, к нему захожу. Разбил стекло. Я ничего не воровал. Сейчас следователям предстоит разобраться, для чего мужчина проник в квартиру. Пропало ли что-нибудь ценное. Мужчине хотели оказать помощь медики, но он от нее вежливо отказался. Забинтуем, ладно? Да не надо ничего там бинтовать, так все заживет, как на собаке. Сейчас задержанного доставят в отдел полиции для дальнейшего разбирательства. Помимо ответственности, которую он должен будет нести по закону, ему, вероятно, придется компенсировать ущерб хозяевам квартиры. Рамиль Шайдуллин, Нафиса Минязова, Константин Бушуев. Вызов 112. Избили и ограбили в подземном переходе. Такое сообщение поступило в полицию за час до полуночи. 32-летний мужчина рассказал, что на него напала компания неизвестных ему подростков. Как все происходило, знает Айгуль Бадрудинова. Золотое кольцо, ювелирные изделия, ключи, портмоне. 32-летний мужчина рассказывает, что у него пропало. По его словам, несколько молодых людей, среди которых была и одна девушка, стали грубить ему и его супруге в подземном переходе на проспекте Имашева. Мы приехали с дачи и проводили родственников. Домой проводили, все, и сами возвращались. Малолетки вот здесь просто начали кричать там, прохожим. Тогда мужчина, долго не думая, сделал подросткам замечание, на что они отреагировали агрессивно. Я говорю: ребята, вы что, говорю, орете? Они: айда сюда, мол, типа, что, борзый? Я говорю: сейчас, спущусь. Я спустился, и у нас все произошло. Между ним и подростками завязалась сначала словесная перепалка, а затем и драка. Молодые люди отобрали у мужчины ценные вещи и убежали. К слову, следователи нашли ремень от украденной барсетки недалеко от места происшествия. Вещественные доказательства изъяли, и с помощью него полицейские надеются найти подозреваемых. Айгуль Бадрудинова, Нафиса Минязова, Константин Бушуев, Вызов 112. Пожар на пороховом заводе вспыхнул сегодня днем. Сообщение о возгорании кровли 4-этажного производственного помещения поступило в 15 часов 52 минуты. Здание было законсервировано, там шел ремонт. Общая площадь пожара составила 300 квадратных метров. Погибших и пострадавших нет. Нет и угрозы пороховым и взрывчатым веществам. В 16:54 пожар удалось локализовать. Со временем площадь пожара увеличилась, так как была угроза распространения огня. Благодаря четким действиям пожарных удалось поймать пламя на площади 300 квадратных метров, и в 17 часов 14 минут удалось ликвидировать открытое горение.
Оставил в заперти и ушел по своим делам. Полуторагодовалый ребенок едва не задохнулся, просидев в запертой машине около часа. Самое страшное предотвратили прохожие, увидевшие ребенка в салоне. Неравнодушные люди остановили проезжающий мимо экипаж ДПС. Совместными усилиями они освободили ребенка из душного плена. Все обстоятельства в репортаже Нафисы Минязовой. Говорит, есть у тебя клиентка, молодая дама, потому что там на парковке ребенок, получается, маленький, в машине закрытой. О ребенке, запертом в машине, директор расположенной рядом организации Светлана Симакова услышала от своей сотрудницы. Узнав, что припаркованный несколько десятков минут назад автомобиль не принадлежит никому из посетителей, женщины решили проведать малыша. Увидев, в каком состоянии был мальчик, ужаснулись. Он очень сильно плакал, то есть не просто сейчас только начал плакать, а уже сильно, очень сильно даже задыхался от своего плача. Поэтому мы не могли остаться неравнодушными. Неравнодушными оказались и проезжающие мимо сотрудники ДПС, которых и остановили женщины. Вместе с автоинспекторами они стали извлекать ребенка из запертой машины. Мы приняли решение свернуть на парковку, подошли к машине данной, авиа, и увидели, что там внутри находится ребенок годовалый, и уже его трясет. Очевидцы пояснили, что он находится в машине где-то минут 45-50. Было принято решение отжать стекло путем применения физической силы, после чего открыли дверь, вытащили ребенка. После этого на место вызвали карету скорой помощи. Параллельно стражи порядка стали искать водителя иномарки. Вскоре он объявился, правда, объяснить, где он был, мужчина не смог. Я бы не хотел, в принципе, освещения этого вопроса, так как может быть все искажено, да, не узнаваемо. Не, зачем искажено? Вы же можете вашу версию сказать, если ничего не будет искажено. Я бы не хотел комментировать. На мужчину составили административный протокол. Ребенка после оформления всех документов доставили в первую детскую поликлинику. Как отметили врачи, еще бы 40 минут, и мальчика уже трудно было бы спасти. Нафиса Минязова, Айрат Назипов, Наиль Абдулин, вызов 112. 65-летний мужчина скончался этим утром на станции метро Яшлек в Казани. По предварительной версии, ему стало плохо, и он умер еще до приезда медиков. Точная причина смерти мужчины будет установлена позднее, но очевидцы предположили, что у него мог оторваться тромб. До своего 66-летия он не дожил месяц и 10 дней. Челнинец, пропавший 29 мая во время купания, найден мертвым. Утонувший лежал в 3 метрах от берега в камышах. Напомним, 36-летний мужчина, находясь в нетрезвом состоянии, решил искупаться на Каме. Доплыв до середины реки, он ушел под воду. Сейчас его тело передали сотрудникам правоохранительных органов. Еще одна трагедия на воде произошла в Лениногорске. 25-летний мужчина не выплыл из озера Нижнее. Спасатели обнаружили его тело методом тролления. Вину не признает. Сегодня в Советском суде должен был стартовать процесс по делу 28-летнего сотрудника Росгвардии Марата Сахапова, но его отложили на 10 дней. Напомним, мужчину подозревают в убийстве своей 21-летней девушки. Следователи уверены, что в ночь на 1 сентября он выбросил ее из окна 6-го этажа. Впрочем, сторона защиты имеет совсем другое мнение. Его выслушал Айрат Назипов. Смерть Эльнары Карахановой наступила в ночь на 1 сентября прошлого года. 21-летняя девушка скончалась в результате падения 6-го этажа этого дома. Прибывшие на место следователи пришли к выводу: выпала она не сама. Подозрение стражи порядка пало на 28-летнего Марата Сахапова, действующего сотрудника Росгвардии. По версии следствия, незадолго до гибели девушка находилась у него в гостях в съемной квартире многоэтажки по улице Космонавтов. Согласно уголовному делу, в какой-то момент молодые люди поссорились, и мужчина выбросил ее из окна. Прибывшие на место полицейские предположили, что он был пьян. Совсем другое мнение у стороны защиты. Я убеждена искренне в том, что произошедшая ситуация – это просто несчастный случай. Я выражаю соболезнования, естественно, родным и близким. Я считаю, что это та утрата, которую вообще нельзя оценить. Не понимаю горе, но, тем не менее, я все-таки надеюсь, что суд разберется в сложившейся ситуации и услышит позицию защиты о том, что мой подзащитный не виноват. В отношении Марата Сахапова возбудили уголовное дело сразу по 3 статьям: причинение вреда здоровью средней степени тяжести, угроза убийством или причинение тяжкого вреда и убийство. Он был отправлен в следственный изолятор еще 5 сентября минувшего года. Сегодня суд вновь избрал ему меры пресечения. Сторона гособвинения попросила суд не менять решений о его мере пресечения. Сторона защиты, напротив, настаивала на более мягкую меру пресечения. С самого начала он не пытался скрыться, не пытался воздействовать на свидетелей. Кроме того, в настоящее время предварительное следствие уже закончено. И у моего подзащитного имеется 2 несовершеннолетних детей, которые уже не видели отца более полугода. Поэтому мы полагаем, что
возможно обвинительное пресечение на домашний арест. Выслушав мнение обеих сторон, суд принял решение оставить Марата Сахапова под стражей до 30 июля нынешнего года. Старт слушаний по этому делу назначен на 19 июня. Айрат Надив, Наиль Абдулин, вызов 112. Это все, о чем мы успели вам рассказать. В студии была Эльвира Фазлиева. До встречи и не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.